Я вам сейчас рекомендую проводить курс очистительных процедур. И начать можно, пожалуй, с очищения легких. Для этого нам нужно приготовить отвар для очищения легких, для того, чтобы вывести частицы смога из легких. Возьмите столовую ложку почек сосны. Вообще хвойные деревья очень хорошо влияют на легкие. И, соответственно, отвар из хвои, из почек сосны замечательно воздействует на дыхательную систему нашего организма. Столовую ложку почек сосны вам нужно залить горячей водой и настоять в течение 30 минут, пока не растворятся смолы. Настояли, процедили, и пить этот отвар нужно несколько раз в день, 3-4 раза в день по полстакана в течение 4 недель. Этот отвар не только выводит слизь из организма, но и дезинфицирует кровь и легкие, очищает от микробов. Поэтому я вам рекомендую, как я уже сказала, 3-4 раза в день, и особенно на ночь полстакана выпиваете, такую достаточно большую дозу.